В марте этого года сотрудниками управления противодействия наркопреступности, главного управления национальной полиции в Одесской области, была получена оперативная информация о том, что работники одной из медицинских клиник нарушают установленный порядок оборота наркосодержащих лекарственных средств ⁇ метадон и бупренорфин. Данное предприятие, которое находится в городе Одессе, имеет специальную лицензию на реализацию на лекарственных средств лицам, пребывающих на заместительной поддерживающей терапии. Согласно так называемой метадоновой программе, которая действует в клинике, лица больные наркоманией становятся на специальный учет, потом для снятия абстинентного синдрома или ломки они прибывают в медицинский центр, здесь же приобретают наркосодержащий препарат и под наблюдением врачей сразу употребляют его. При этом работниками предприятия должен вестись надлежащий учет и контроль за препаратами. По полученной нами оперативной информации, в том числе и от посетителей клиники, отдельные работники медицинского учреждения в нарушение действующего законодательства бесконтрольно выдавали лекарственные препараты метадон и бупринорфин наркозависимым лицам. При этом они не учитывали и не ограничивали их дозировку, что в дальнейшем привело к выводу в нелегальный оборот указанных наркотических средств. Информация была внесена в единый реестр досудебных расследований по статье 320 Уголовного кодекса Украины «Нарушение установленных правил оборота наркотических средств, психотропных веществ и прекурсоров». По этой статье максимальная санкция предусматривает от 3 до 5 лет лишения свободы. На основании полученной санкций суда сотрудниками управления противодействия наркопреступности и следственного управления в указанном медицинском учреждении был проведен обыск. В результате обыска нами выявлены многочисленные нарушения порядка и учета и выдачи наркосодержащих лекарственных средств над работниками клиники. Также в ходе обыска были изъята приходно-расходная документация, а также наркосодержащие лекарственные препараты. Метадон в количестве 3853 дозы, бопринорфин в количестве 4583 дозы и психотропное вещество Сибазон в количестве 555 доз. Кроме этого, при обыске были выявлены и изъяты неучтенные денежные средства в сумме 75 тысяч гривен. В настоящее время проводятся дальнейшие неотложные следственные действия. Решается вопрос о наложении ареста на изъятые в ходе обыска вещественные доказательства, наркотические средства и психотропные вещества.